Это сердце или, или что-то с мозгом? Никаких физических аномалий не обнаружено. Тогда что со мной? Вынужден диагностировать у вас мощнейшую паническую атаку. У меня? Паническая атака чаще всего проявляется на фоне внешнего благополучия во внешней среде, либо во внутренней, когда со здоровьем все окей, возникают симптом паники, тревожного расстройства, то есть повышение резкого тревоги, беспокойства беспричинного. Также сопровождается повышением артериального давления, бывает расфокусированностью внимания и Ощущением давления в области сердца. За приступами паники чаще всего находится подавленная активность на развитие, что имеется в виду, у человека есть желания, мотивы, но по каким-то внутренним соображениям, человек не может их реализовать. Что, собственно, выражается в приступах паники и чрезмерной тревоги. Когда начинаем говорить, человек более-менее находит формы реализации своих собственных желаний в его среде с правкой на его жизнь и соответственно, приступ что тревоги паники уменьшаются со временем уходят. Эпидемия панических атак. Э чаще всего связано с тенденцией к самостоятельности и уединению людей, потере контакта с окружающими, что дает, с одной стороны, ощущение самостоятельности, реализованности, но другой полюс — это одиночество, отчаяние, ощущение ненужности. Неприятно переживать эти чувства, поэтому проще это в виде тревоги, беспокойства, страха переживать в виде панической атаки, ну, как аварийный механизм такой. Собственно, это уже будет являться поводом для обращения к специалисту. Я таких случаев не наблюдал. Очень индивидуально. Зависит от готовности человека в, включаться в тему, связанную с возникновением симптома. Второе зависит от длительности, то есть это первичный повод. Возник и сразу к специалисту. Или это длительно существующий симптом, и возникли уже вторичные изменения. То есть человек приспособился жить, более-менее научился жить с симптомом, и не всегда хватает смелости, возможности, ресурсов посмотреть, что на самом деле находится за панической атакой, потому что придется соприкасаться, то бишь чувствовать, поговорить про отчаяние, про одиночество, про спектр переживаний депрессив... депрессивного такого характера. Не все люди на это готовы, не у всех есть внутренние силы и не у всех есть внешняя поддержка близких. То есть это вот, хотя бы минимальное ощущение, что человек нужен, важен, значим. Мой опыт 1-3 сеанса бывает достаточно для осознавания понимания, что происходит, до длительной терапии. <laughs> Народное средство ⁇ это отношения. Имеется в виду э -э окружить себя людьми, которые вас понимают, э которых вы понимаете. Те моменты, в которые вы можете чувствовать э успокоение, безопасность, ощущение близости э -э рядом с близкими, э -э родственниками, знакомыми, друзьями.